А сейчас я разделяю эти проповеди на 3 части, 3 главные направления, которые я буду говорить. Первое направление, как сегодня, это евангельское понимание служителя, или новозаветное понимание служителя. Новозаветное понимание служения или служителя. Я буду именно говорить о том, что значит служитель по Новому Завету. Как оно должно быть. Не просто так, как мы, потому что мы уже в служении, мы должны иметь новозаветное понимание. Не наше понимание, не понимание нашей деноминации или нашей, где мы воспитывались, но новозаветное понимание служения и служителя. Второе направление, которое у нас будет, такое направление, как быть пастором без слез. То есть, как это быть пастором и улыбающийся, радующийся пастором. Пастор, который не удеет, а наоборот, прибавляет. То есть, просто как быть пастором покоя Божия, мира и, в отдыхе. И третье направление проповеди, которое будет, это будет библейское лидерство. Как быть сильным лидером. Потому что если мы пасторы или мы служители, мы прежде всего должны быть лидерами. Но как быть сильным, как развивать в себе сильный характер лидера, как быть сильным лидером. Новозаветное понимание в это направление я буду проповедовать на тему явление Бога во плоти. Я проповедую сейчас на тему явление Бога во плоти. Откроем, пожалуйста, 2 послание Коринфянам. 2 Коринфянам, 5 глава, 18 по 20 стихи. 18 по 20 стихи. 2 Коринфянам, 5 глава. Все же от Бога, Иисусом Христом, примирившего нас с собою и давшего нам служение примирения. Потому что Бог во Христе примирил с собой мир, не вменяя людям преступления их, и дал нам слово примирения. Итак, мы посланники от имени Христова, и как бы сам Бог, увещевает через нас, от имени Христова просим, примиритесь с Богом. Ибо не знавшего греха Он сделал для нас жертву за грех, чтобы мы в нем сделались праведниками праведными перед Богом. Так, явление Бога во плоти. Я помню, когда я только что стал верующим, один вопрос всегда меня волновал. Почему некоторые пастыря и служители имеют огромный успех, а некоторые вообще незначительного или вообще ноль успеха, хотя при этом они оба знают, делают те же самые вещи. Тот постится, я тоже постуюсь. Тот молится, я тоже молюсь. Порой даже некоторые больше молятся, чем других, и все равно у них меньше успеха. От чего это зависит? Только ли это от призвания, или от того, чтобы быть просто на правильном месте? Да, это от этих тоже вещей зависит. Но со временем, когда я сам стал служителем, я понял, что много зависит от того, что ты знаешь. Какое откровение у тебя есть о Боге и об Иисусе. Если у тебя будет правильное откровение, нет пределов той возможности или той меры, как Бог может тебя употреблять. Но если у тебя нету нужных и самые необходимые откровения в служении и о служении, ты всегда будешь зрителем чужих успехов. Чужого успеха. Ты будешь аплодировать чужим. И сам никогда не дойдешь до места, где другие будут тебя аплодировать. Пускай Бог избавит нас от такого состояния. Потому что Бог каждого определил на успех. Сделал, чтобы отличался от где-то.
Но в долгое время, допустим, я думал, я ходил в церковь, где была большая церковь, орущий авторитет, то есть, властный пастор. И я думал, я никогда не стану как этот пастор. Я думал, как это, почему он только? Почему только такие люди, избранных людей, такие большие и могущественные? Почему другие пастора незначительные, ничего не известно? Откровение, которое ты имеешь от служения, прежде чем ты вошел в служение, или когда ты уже находишься в служении, твое определение от служителей определит во многом, какой будет у тебя конец, какой у тебя будет успех. Поэтому я хочу по утрам рассмотреть вопрос о новозаветном понимании служения, новозаветное понимание служителя. Если мы будем иметь новозаветное библейское понимание, слушайте, нет сомнения в том, что мы прорвемся там, где другие бросаются. Нет сомнения в том, что мы будем иметь успех там, где другие имеют поражение. Нет сомнения в том, что мы отличимся там, где другие бросаются. Из этого места, которое я читал, я уверен, что все мы знаем его наизусть. Все мы знаем это место Писания наизусть. Но я хочу указать нам на что-то интересное, которое Бог мне открыл, которое открыло мое понимание о Боге и расширило мое служение. 18 стих говорит нам здесь: «Все же от Бога, Иисусом Христом, примирившего нас с собой и давшего нам служение примирения». Библия говорит нам, Иисус примирил нас с собою, с Богом. Все от Бога, который примирил нас с собой через Иисуса. То есть Бог примирил нас к себе через Иисуса. И написано, Иисус это осуществил, но все от Бога. Это Бог это сделал. Все же от Бога. Бог сделал. Значит, Бог примирил нас к себе через Иисуса Христа, который потом дал нам служение примирения. Но посмотрите 19 стих. Как Он это сделал? Как Иисус это сделал? Потому что Бог во Христе примирил с собой мир, не вменяя людям преступления, и дал нам слово примирения. Обратите внимание на первую фразу. Потому что Бог как это префраза или как обратите внимание на слово во. Потому что префикс, или как это по-русски называется? Предлог, да. Обратите внимание на этот предлог. Потому что Бог во Христе примирил с собой мир. Иначе говоря, это обозначает, что Бог примирил с собой мир, действуя во Христе. Бог во Христе. Не просто как слово «предлог». Мы должны рассмотреть на это слово. Мы должны понимать глубину. Бог находился внутри Иисуса Христа. Бог внутри Иисуса Христа примирил с собой мир. И мы можем видеть это подтверждение везде, во всем служении Иисуса Христа. Бог был внутри Иисуса. Иисус это знал. Евангелие от Иоанна, 1 глава 14 стих, мы знаем, что там. Евангелие от Иоанна, 1 глава 14 стих. И слово, конечно, вы знаете, 1, 2 стих. Вначале было слово, и слово было у Бога, и слово было Бог. Оно было в начале у Бога. Слово было Бог. И что случилось с этим словом? Мы с вами знаем, проповедники, так? В 14 стихе. И слово этот, которое было у Бога и которое было Бог, стало плотью. Это слово стало плотью и обитало с нами. Мы его назвали Иисусом. Хорошо, если слово это стало плотью, и плоть это со словом обитала с нами, то именно кто стал плотью? Бог.
Бог, это слово есть Бог. И это слово стал плотью. На самом деле Бог стал плотью. И обитал с нами. Это говорит нам о значении Нового Завета. И если мы не будем иметь это фундаментальное понимание Библии и Нового Завета и служения, мы будем бросать иногда на гадалку. Иногда попадаемся, иногда на угадку, иногда попадаемся, иногда промахиваемся, иногда получается, иногда не получается. Новый Завет заключается в том, что слово, которое есть Бог, стало плотью и обитало среди нас. Now, вы должны понять, что вся Библия — это попытка через примера израильского народа людей знать Бога. Бог хотел себя явить нам. Он хотел себя явить человеку. Во всех народах люди стремились к Богу. Идите в Африку, идите в любой, самый глухой народность мира. Каждая душа каждого творения Божьего взывает к Богу. Взывает к откровению Бога. Каждый человек хочет знать, где Бог, в чем же Он состоится. Покажите мне, как Он выглядит. Поэтому весь Ветхий Завет — это попытка людей найти Бога. Это попытка людей познать Бога. И когда мы видели, Бог дал нам закон, Он ввел израильского народа, показал себя им через определенных людей, через пророков, через царей и так далее. Но они имели понимание о Боге, но они не имели полное откровение о Боге. Каждая личность или пророка, или героя Ветхой Заветной книги показывает нам частинку о Боге. Моисей показывает нам, дает нам какое-то маленькое откровение о Боге. Илья дает нам какое-то откровение о нем. Давид какое-то откровение о нем. Соломон какое-то маленькое откровение о нем. Но все промахивались. Нигде не получилось, чтобы люди жили с Богом. Чтобы они познали Его. Но в Новом Завете Бог перестал экспериментировать. Бог стал сам плотью. И сам пришел быть среди нас и жить через нас. Поэтому обратите внимание на это 2 Коринфянам, 5 глава, 19 стих. Написано, ибо Бог во Христе Иисусе, Он в Нем, Он действует в Нем. Это в другом переводе можно говорить, Бог действуя во Христе и через Христа Иисуса примирил с собой мир. Не Иисус сам по себе, но благодаря Богу, который в Нем. Не плоть сама по себе, но слово, которое стало плотью. Потому что Бог во Христе Иисусе примирил с собой мир. Теперь, если мы посмотрим, мы сравним Новый Завет с Ветхим Заветом, там чуть-чуть Бога, то тут это полнота Бога, полностью. Он только действует в нам понятном изображении, плоть, физическом, материальном мире. Вот, поэтому все движения Иисуса, все Его слова, все Его действия, это было откровение Бога Отца. Если ты видел, как Иисус шел, допустим, и открыл глаза слепым, это есть мнение, мышление, отношение и поступок Бога Отца. Бог бы сам поступил, Он бы именно вот так поступил, если бы Он сам был сам здесь. Иисус явил нам Божье мышление, Божий взгляд, Божье мировоззрение, Божье отношение к нам. Во всем, что Он делал. Когда Он шел и разозлился на религиозность, на фарисейство и так далее, это значит, это есть такой же, не просто Иисус разозлился. Нет! Это Божье отношение. Бог именно вот так думает. Можешь не сомневаться.
И когда вы видели, как Иисус шел и возлагал руку на эту женщину, говорит, что, Боже мой, как это вы меня ругаете? Что эта женщина, которая 18 лет была скручена, чтобы она была свободна, вы что, не хотите, не имеете ли сострадания к этой женщине, которая уже столько мучилась? Это значит, это Божье отношение. Бог переживает, когда Он видит, что кто-то держит, кто-то мучим, кто-то скованный, кто-то мучится. Это значит, это есть боль в сердце Бога. Это боль, которую Иисус выражал. Это чтобы мы знали, что подобные же боли у Бога. И это значит, чтобы мы знали Божье отношение. Очень многие люди, мы читаем Библию сейчас, просто чтобы мы проповедовали. Мы читаем Библию, чтобы мы просто знали. Но это не ради чего была дана нам Библия и Новый Завет в частности. Оно было дано нам, чтобы открыть нам Бога. Откуда я знаю, что Бог думает? Откуда я знаю, как Он чувствует? Откуда мне знать Его отношения? Откуда мне знать Его чувства? Откуда мне знать Его эмоции? Посмотри на эмоции. Читай Библию сквозь эмоции. Посмотри на чувства Иисуса. Даже если Иисус всего лишь крикнул, это значит, в данном моменте, при данной ситуации, Бог бы крикнул. Но это полное Иисус, это Бог, который действует в плоти. Бог бы делал все точно так же. Бог же говорил, Он бы говорил даже до мельчайшей детали. То же самое, как Иисус говорил. Поэтому мы не можем себя представить, чтобы пренебрегать от маленькое слово Иисуса. Мы не можем себе позволить это. Мы не можем себе это позволить. Это Бог говорит. Поэтому, когда мы читаем слова, Новый Завет, Нового Завета послание или Ветский Завет, последний, финал, как черту, где есть правда и истина. Если мы хотим знать, где истина, конфликтируя мнение Павла, допустим, или Петра, или Ветский Завет, обратить слово Иисуса. Это то же самое, что Бог говорит. Это последняя черта. То есть, Иисус ставит черту. Это Бог был воплощен. Это Бог ходил благовествуя. Если бы Бог был здесь на земле, у него не было бы другой страсти. Как только ходить так же по всем городам и проповедовать. И учить. Синагога и на улице. Это так же Бог хотел бы поступать. Он бы так поступал. Иисус пришел, чтобы явить нам Бога полноты Его. Он только Бога явил. Он только Бога явил. Никто до того никогда не видел Бога, кроме Сына Бога. Тогда зачем нам тогда Ветский Завет? Если Иисус, потому что и Моисей нам не явил Бога. Он не получил от него. И пророки не явили нам Бога. Они не получили от него в полноте, во всем полноте Бога. Но в них была частинка Бога. Вот почему нам нужно Ветский Завет. Мы видим их поступки. Мы видим, как они поступали, когда Дух Святой зашел на них. Мы видим, как они поступили, когда они были во плоти, как и мы. Мы видим, как они поступили, когда они были нормальны, обыкновенным человеком. Бог явил себя через них. И мы видим сопоставление их реакций, их человеческой стороны. Поэтому, когда мы читаем Ветский Завет, допустим, когда я читаю про Елисея или Илия, мне нравится, я считаю о человеке, на котором был Духа Бога, как я. Я видел, как он действовал могущество Бога, такой же, как я, человек. Такими же ошибками, но просто который познал Бога. Я вижу его веру в Бога. Я вижу, насколько он познал Бога и подражал Бога. То есть мы видим, и когда мы читаем Новый Завет тоже, я смотрю на Иисуса, на слова этих апостолов. И я вижу люди, через которые Бог говорил. Я вижу их отношения. Я вижу, значит, Бог хочет, чтобы я был таким. Бог хочет, чтобы я говорил таким образом. Вот. Поэтому, как служителя, допустим, я смотрю на действие Иисуса. Иисус был первым служителем. Он явил Бога. Я, его младший брат. Я, как он должен подражать его и явить его отношения, его чувства,
его эмоции, его взгляд. Если я буду смотреть на мир сквозь Иисуса, если мне удастся поставить себя на место Его и видеть, как Он видит, и реагировать, как Он реагирует, гарантия мне успех. Потому что когда Деяния апостолов 4:13, когда они увидели апостолов, они сказали, было видно, что они были с Иисусом. Без спора. Откуда им знать, что они были с Иисусом? Потому что чувство Иисуса было в них. Реакция Иисуса была в них. Действие и поступка Иисуса было в них. Было видно. Иисус, допустим, Он понимал, что Бог в нем работал. Иисус меньше, я вам скажу, делал ударение на себя и на свое служение. Он делал больше ударение на Бога, который действует в нем. Допустим, Евангелие от Иоанна, 8 глава 19 стих. 8 глава 19 стих. Тогда сказал ему, где твой отец? Иисус отвечал, вы не знаете ни меня, ни отца моего. Если бы вы знали меня, то знали бы и отца моего. Как это, если бы вы знали меня, знали бы отца? Потому что вы знали бы меня, вы бы знали, что вот это отец тоже стоит перед вами. Отец во мне. Если бы вы знали меня, если бы вы знали мои пути, если бы вы знали мои поступки, вы бы точно, вы уже угадали, значит, как Бог поступает. Если, братья и сестры, и сегодня многие из нас даже христиане, даже служители, извините меня, мы не очень хорошо знаем Отца. Мы проповедуем о Нем, да, мы рассказываем все о Нем, все, люди каются хорошо, благодать действует, но надо знать. А как мне Его знать? Бога знать, Бог там на небе. Как мне Его знать? Если бы вы знали меня. А как мне Иисуса знать? Очень просто. Вот все о Нем тут. Если я знал Его отношения, Его слова, Его мысли, не просто слова Его, как буквы знать, потому что буквы убивают, а что стоит, почему Он это говорит, Его отношения, Его мысли, что побудило Его это говорить, Его мышление, Его отношения, познать человека, значит знать их мышление, их это сам. То же самое, если мы познаем Иисуса непосредственно, слушайте, мы можем с вами дойти до такого времени, что мы начнем ходить на улице и будем видеть, что Бог ходит с нами. Махасикатамая. Еще 8 лет тому назад я думал, это пришло мне на голову, возможно ли вообще, чтобы познать Бога вообще, и чтобы, я был верующим, я проповедовал, я всегда переживал об этом, будет ли это когда-нибудь возможно, чтобы я мог ходить с Ним, чувствовать Его, слышать Его голос, будет ли это когда-нибудь вообще возможно? Теперь это больше не мечта. Это еще не так, как я хотел бы, но я вижу это уже реальность. Но мы будем познавать Его, пока мы не увидим Его лицо в лицо. Но я уже вижу, что я могу ходить и видеть, что Он ходит со мной. Я даже могу ходить теперь и видеть себя рука об руку с Ним. Потому что я знаю Его через Иисуса, через Евангелие, через Слово. Когда я читаю Библию, Иисус, Он говорит, это не я. Они говорят, покажи нам Отца. Когда Филипп задал этот вопрос в Евангелии от Иоанна 14 главе 10 стих, Иисус так расстроился. Вы не представляете себе. Он расстроился капитально. Говорит, слушай, Филипп, вы уже были со мной столько. И ты еще говоришь мне, покажи нам Отца, и это нам довольно. Трагедия. Неудачный какой-то ты. Боже мой, ты вообще ничего не понял. Ты еще мне говоришь, чтобы я тебе показал Отца? Дурак. Ну, как это лучше? А? Тупой. Или какой красивый литературный какой-то есть? Идиот, да? Или еще хуже. Это не литературный. Вот это то, что Иисус имел в виду. Он расстроился очень. Серьезно? Слушай.
Я живу уже 3,5 года с тобой, а ты еще спрашиваешь об отца. Он не понял. Этот Филипп, он не понял ничего. Он не понял, что, оказывается, это же есть отец, кто стоит. Оказывается, они относились к отцу. Все его отношения с ними, все его реакции, это было, как отец бы хотел, чтобы мы. Вот это как Богом сам, отца. Они не нравятся в Библии, русский написано. Что они возлегали ему на грудь, возлегали. Бог хочет, чтобы наши отношения с ним были подобные теплые. Чтобы мы могли возлежать ему на грудь. Ты можешь дойти до такого места, что ты видишь себя на груди Бога. Это познание Бога. Не просто Евангелие, Библия или проповедь, что-нибудь. Не просто действия и события, и, дела какие-то выше. А познать Бога в том сути новозаветного служения. Евангелие от Иоанна еще раз, 10 глава, 37-38 стихи. 37-38 стихи. Евангелие от Иоанна 10. Стих. Если я не творю дел Отца моего, не верьте мне. Он настолько был уверен. Был уверен, он знал, что он ничего не делал от себя. Даже мелочи. Даже чувства, даже выражение, ощущение, он знал истину. Он не может лгать. Он говорит, если вы можете доказать, что я не делал дела Отца моего, тогда не верьте. Вообще мне ни в чем. Потому что он знает, он есть полное откровение Бога, братья. Давайте не будем тратить лишнее время на то, чтобы некоторые из вас вы еще ждете, чтобы ангел какой-то явился вам. Причем тут ангел? Когда самый большой уже явился. А некоторые вообще ждут, а некоторые жалуются. Я никогда не видел видение или сон. Слушай. Ты ищешь образ, когда реальность уже с тобой каждый раз. Вид Иисуса в этих всех вещах. В этом Писании. Вид Бога Отца сам. В этом Писании. В этом Евангелии. Он был уверен, что он делает все абсолютно, как Бог Отец бы это делал. Если я не творю дел Отца моего, не верьте мне. Вообще. Вы можете не верить мне, я пропускаю вас, я вас освобождаю от веры во мне. А если творю, то когда не верьте мне, верьте делам моим, чтобы узнать. Чтобы узнать. Каким образом я могу узнать и поверить в Отца, если я смотрю на дела Иисуса? Очень просто. Потому что когда Иисус спустился с этой горы преображения, он видел внизу его ученики, как они стараются драком и какими-то действиями освободить этого как он, бесноватого, или как у него была эпилепсия. Как его освободить? Они мучились. И папа подошел к нему. О, Господи, если ты можешь, помоги, освободи моего сына. Я уже привел его к твоим ученикам, они не могли ничего делать. Иисус делал одно дело, которое явил мне Бога, который мне показывает, какое Божье отношение. Когда люди приходят ко мне, я молюсь и нет ответа. Когда все мы молимся, и Бог вроде бы не отвечает. Какой все равно Божий ответ? Какой Божий взгляд все равно? Какое Божье отношение? Что Бог хочет все равно? Неужели это значит, ни Бог не хочет, это не получается, значит, не будет, значит, как это значит Божья воля? Нет. Иисус пришел, чтобы явить в этом время. С учениками не получилось. Он пришел, чтобы теперь явить на взгляд Божий. Он говорит, хорошо, приведите его ко мне. Это Божье отношение. Я это вижу как? Через дела, то, что Иисус делал. Он привел его, молился,
Dashi love ka sobodusa, isho dashi, ipashol, ushit dashi, so ushiniko. So ba ni maglu, ni patel pi para jene ftareras. So ftareras ade uspeli. Допустим, когда я вижу это дела, я вижу, я понимаю Бога, Божьи отношения, что Бог не хочет, чтобы я бросил какие-то дела и ситуации, говорит, что ну не получилось, оставьте его в психушку, пускай. Ну Бог не хочет, или что. Не, оказывается, Бог, когда Он придет, Он все еще хочет помочь тому человеку. Когда ему запрещали в субботу исцелять людей, он говорит, не, я все равно это буду делать. Потому что более законно? Делать добро в субботу или делать зло? Что более законно? Это не говорит о чем-то, о Боге. Это значит, закон может не запретить. Но если Бог одобряет это как добро, я свободен. И поэтому он говорит, если вы видите мои дела, узнайте. Но как я могу узнать? За этими делами я должен видеть отношения. За этими делами я должен видеть сердце. За этими поступками я должен видеть его взгляд. И тогда я освобождаюсь. И тогда я поднимаюсь. И тогда я могу познать его, как он выглядит в этой ситуации. Разве это не чудесно? И поэтому он говорит, и чтобы узнать, 38 стих, и поверить, что Отец во мне. Слушай. За это могли бы его побить камнями, вы понимаете? За то, что он это говорит, это самое большое, бласфемия, как это, богохульство. Это самое большое богохульство, которое было. Как он может говорить, сам Бог, который на небе? Они говорят, даже Моисей не видел Бога. Давид не видел Бога. Самуил, все, кого они уважали, не увидели его. Когда ты пришел, ты скажешь, что он вообще маленький уже стал в тебе? Помешается весь Бог, целый Бог в тебе или что ли? Огромный Бог, который создал миров, как это в тебе? Но он знал, о чем он говорит. И несмотря на то, что его могли бы побить камнями, он знал истину. И он действовал, поступал согласно этой истине, которую он знал. Это откровение, которое Иисус знал. Он знал, что Бог в нем. И он действовал не как Сандей, не как Иисус во плоти. Он подчеркивал Божье, не его человеческой, естественной природы, а он подчеркивал Божье, его духовное, его суть духовная. Аминь. Теперь, давайте откроем, вернемся обратно в 2 Коринфянам, 5 глава. 2 Коринфянам, 5 глава. Явление Бога во плоти. 19 стих. Потому что Бог во Христе примирил с собой мир. Бог во Христе. Во Христе. Бог, будучи внутри Иисуса Христа, во Христе примирил. Бог сам. Не просто через Иисуса Христа, но внутри Иисуса примирил мир с собой. Это понятно, правда? И я думал, никто не спорит с этим. Мы это знали. Но дальше давайте будем читать. Как тогда говорится дальше? Потому что Бог во Христе примирил с собой мир, не вменяя людям преступления и да нам слово примирение. Но самый большой шок для меня и самое большое откровение, которое просто сорвало меня до слез, это 20 стих. Я никогда не видел это раньше, хотя я его знал наизусть. Итак, мы посланники от имени Христова. И как бы сам Бог увещевает через нас. Ведь в Новом Завете и специфика Нового Завета именно в этом заключается.
Первые в истории человечества Бог явил себе во плоти. Что вы думаете? Неужели Бог явил себе только во плоти Иисуса? Нет. Если Он явил себе вообще во плоти, значит любая плоть может явить Иисуса, Бога. Для дальнейшего прослушивания переверните кассету на другую сторону. Суть христианства. И то, что отличает христианство сегодня от буддизма, от ислама, это не то, что они верят в Будду, они верят в Магомед, они верят в Иисуса. Христианство это не вера в Иисуса. Христианство и христианин это явление Бога во плоти. Это Бог внутри христианина. Попробуй поместить Будду, буддиста. Попробуй поместить Магомеда в мусульмана. Но мы сами с вами превратили христианство в религию. Что такое религия? Вера, какие-то доктрины. Вера, какие-то учения. Боже мой! Мы разрушили христианство. Поэтому оно и не действует для нас. Христианство это не вера в Бога. Я не верю в Бога. Он живет во мне. Я не верю в Бога, я хожу с Ним. Я не верю в Бога, Он проявляет свои чувства и эмоции и действия во мне и через меня. Я не верю в Бога, я Его являю. Я знаю, я хожу с Ним. Вот таким же образом, параллель между 19 стихе и 20. Если Бог во Христе примирял, но Бог-то все равно примиряет мир с собой сейчас. Но и написано черными белыми, вот там, черно-бело у вас там, что как бы сейчас Бог, сам Бог в нас, через нас теперь, сам Бог. Не просто мы, нет, сам Бог во мне. Примиряет теперь тоже с собой. Помните 18 стих, который мы читали? Все же от Бога. Не я примиряю людей к Богу. Не, сам Бог, только во мне. Христианство заключается в том, что то, что Он делал вчера через Христа, когда Он был во плоти, теперь делает во мне, моей плоти. Когда я это понял, слушай, получается легко становится. Значит, если я понял, что я всегда знал, все вы знаете это, что мы приняли Иисуса, Он в нас. Да, я знаю это. Мы знаем, но мы не верим. Иисус во всех Его поступках, Он говорит, не я, Отец во мне. Ты можешь себе представить? Ты представь себе, что Бог в тебе. Это Он же есть Дух, Он внутри и внаружи. Он в тебе и с тобой. Ты можешь видеть, что Он ходит с тобой. Он с тобой. Когда я молюсь за людей, я вижу Его как Его представитель. Я говорю, как бы Он сам говорит о Его власти. Он здесь. И никуда не денется. Он проявит себя прямо сейчас. И когда я молюсь, я не думаю, что Бог далеко где-то. Я вижу, Он здесь со мной. Мой дух представлен и соединен с Его духом. Он во мне. Мой дух, вот он тут. Дух Божий, вот он тут. Говорит, вот я общаюсь с ним. Я могу ходить с ним. И потому что Бог таким же образом
как он действовал через плоти Иисуса, таким же образом он очень действовал через любую плоть сейчас. Он мне все, что он делал, поэтому я занимал время, чтобы доказать вам, что Бог, это Бог работа в плоти Иисуса. Бог, Слово стало плоть. Это абсолютно то, что происходит, когда мы принимаем Иисуса. Опять Слово, Дух Божий становится плотью, моей плоти теперь. Бог очень своим Духом наполнил мои эмоции, чтобы я начал говорить как Он. Чтобы мои эмоции начали выражать Его чистоту. Он не меняет меня, я остаюсь Sunday. Но у меня есть Дух конкретный. И Его Дух соединяется с моим Духом. Я пропускаю это через мой мозг, через мой разум, через Слово. Я подражаю Его, хожу по Его видению. И я поступаю как Он. Я остаюсь Sunday с моими эмоциями, но эти эмоции уже не наполнены грехом, наполнены Иисусом Христом. Эти чувства, эти слова наполнены не просто слова мирского телевидения и так далее, она наполнена Божьим Словом. Она наполнена Божьей мыслью, поэтому написано имеем Христов. Я понял теперь суть понимания, новозаветное понимание служения. Новозаветное понимание служителя. Иисус был образца служителя. Он примирял, Бог через него примирял весь мир с собой. Какое наше служение? Написано, и нам Он дал служение примирения. Каким же образом? Чтобы я старался своими силами. Поэтому и пастыря получают инфаркты, и стрессы и так далее. Потому что они стараются примирить Бога мир с Богом сам его. Тебе не надо стараться. Иисус есть образ. Но это служение. Он был во Христе Иисусе, примиряя мир с собой. Он с собой примирял. Не Иисус старался, что Господь, вот я сейчас буду проявлять героизм. Я буду с тебя примирять мир с тобой сейчас. Ты жди, я посмотрю. Не. Бог, который во Христе примирил мир с собой. Не Иисус, Бог в нем. Теперь таким же образом написано, это же служение, которое имел Иисус. Служение примирения. Махатика шаманондо. Пушоко баба. Это служение, которое имел Иисус. Когда Бог в нем. И Он только позволяет Бога примирить с собой мир, имея я. Теперь Бог во мне. Примиряя с собой мир в Sunday. У нас не хватает дерзновения иногда так говорить. Но когда у нас хватит дерзновения, так понимать хотя бы, тогда мы начинаем видеть то, что Иисус видел. Он во мне, примиряя с собой мир. Написано тут. Итак, мы, посланники, он уверен об этом. Это уже Павел пишет это сейчас. Потому что он понимает это. Он сам получает это откровение. Он двигается в это откровение. Итак, мы, посланники, я его амбассадор. Я вот тут его представляю. Я его посол, значит. Мы посланники его. Непосредственно. Я его представляю интерес. От имени Христова. И как бы сам Бог увещевает через нас. Через кого? Через каждого отдельности. Он в нас, через нас. И говорит от имени Христова, просим, примиритесь с Богом. И я это вам докажу еще. Там единственное место. Откройте, пожалуйста, Евангелие от Иоанна 14 глава. 14 глава. 19-20 стихи. Евангелие от Иоанна 14, 19-20 стихи. Иисус проводит здесь параллел между его служением и служением нашими. И говорит, еще немного,
И мир уже не увидит меня, а вы увидите меня. Многие из нас, христиане, точно таким же образом, как мир его не видит, так и мы не видим. Нет разницы. Но это не то, что Иисус хотел. Это не то, что Иисус ожидал. Он хочет, чтобы мы видели его. А как я увижу его? Пока видение какое-то не появился, или сон не появился. Брось эти все детские игры. Ты будешь ждать сон, пока ты не увидишь на небе. 80 лет умрешь, а потом пойдешь туда. Боже мой. Он весь проявлен в Новом Завете. Он весь проявлен. Он весь проявлен в Иисусе. Он весь проявлен в Его проповедях. Он весь проявлен в Его действиях. Он весь со мною, Боже мой. Его картина не покидает меня. Я вижу Его. Я хожу с Ним. От этого я знаю, что Он со мной. От этого слова я знаю, что Он хочет от меня. От этого слова я чувствую и сравниваю. И духовные мои глаза открываются от того. Уже духовные глаза открываются, чтобы я мог представить Его и ходить более ближе с Ним. Чтобы я мог сидеть и слезами обливаться, потому что я вижу, Он покрывает меня. Он накрывает меня. Чтобы я мог проповедовать, знаю, что Он греет во мне. Он внутри меня. Он прыгает во мне. От того начинается. Мир не увидит, а не слепи. Их дух не одухотворился, как мой дух. Он не вошел в их дух, как Он вошел в мой дух. Он со мной. Никогда больше, братья и сестры, я умоляю вас, как служитель Божий, никогда больше не видит служение, как ты. Ты проповедуешь Евангелие, ты проповедуешь, ты помогаешь Иисусу, ты помогаешь, ты что-то строишь и так далее. Ерунда. Бог во Христе. Только, видите, насколько уже нелепо так говорить среди нас, что я уже боюсь сказать, что Бог в Санде. Потому что непривычно звучит. Но Бог в нас примиряет мир с собой. Нас. Просто Он сам уже примиряет мир с собой в нас. Это значит, Бог действует через меня. Я позволяю Ему. Я говорю с Ним. Советую с Ним, что Он хочет, чтобы я делал. Поэтому я могу любить без проблем. Потому что это не я. Он просто использует мои факультеты, мои органы. Мои члены, значит. Я даю Ему. Он есть во мне, но Он есть дух. У него нет кожи и плоти. Даже черная кожа Ему пойдет. Разве это не класс? Боже мой, разве это не здорово? Я говорю, что это зависит от того, что ты знаешь. Что ты знаешь? Вы знаете, я проповедовал по телевизору. И ко мне приехали, меня просили в течение 2 лет, чтобы я перестал. Я говорю, нет, пока вы не выгоните, я не перестану. Что их больше? Они мне говорят, не то, чтобы перестал, а чтобы спокойно говорили, чтобы, нормально, то. Они говорят, ты говоришь, как будто ты сам владеешь радио. Они хотят, чтобы я говорил, как Сандей, вот, прошу вас, нет. Как только что эта камера включается, я забываю, что это Сандей. Бог нас примиряет, ребят. Он говорит. А когда Он говорит, Он не будет говорить как попрошайка. Он говорит как хозяин.
Как ты можешь? Ты даже не смотришь, ты не представляешь, что вся страна смотрит, ты указываешь пальцем на них, ты говоришь, даешь команду. Поэтому Иисус тоже не воспринимал, они удивились его дерзостью. Иногда нам надо быть дерзными, или как это, дерзновенными, чтобы дошло до некоторых. Наше поколение, как и его поколение. Разве это не здорово, брат? Потому что если я не буду сам уверен, что Бог говорит во мне, другой никогда не поверит. И это есть причина проигрыша многих из нас. Я сам еле-еле верю, что он тут, а я ищу, чтобы кто-то поверил. Может, кто-то и поверит. И у вас будет домашняя группа. Бог во Христе Иисусе. Но Бог, который действует во плоти, для меня это не просто обозначает власть. Что значит скажи, исцелись и так далее. Нет. Но когда я вижу Бога, и Библия говорит мне, что Бог, Он смиренный сердцем. Блажен кроткий духом. Блажен, это его чувства, это его эмоции, это его характер, это его отношения. И если Он во мне, эти все чувства должны быть во мне, должны выражаться во мне. Чувства радости его. Написано, плоды духа. Если дух во мне, дайте его плоды. Плоды духа. Это должно во мне выражаться. Не какой-то дух появится откуда-то. Нет. Он же во мне, это Бог. Если плоды духа, это значит, это есть характер, плоды Бога. А где Бог? Он здесь. Поэтому но радость должна быть естественна. Поэтому мир, терпение должна быть естественно. И когда пытается какая-то старая природа, старые, обиды или, что еще люди бывает? Ревность или что еще бывает там? Злость или раздражение или зависть или плоть, как это, страсть какая-то. Когда старается вылазить, я говорю, слушай, ты не знаешь, кто главный тут? Это старый Сандей уже не то. Вот здесь есть начальник. Дух Божий, который здесь господствует. Я позволяю теперь не тому, кто был там раньше. Я позволяю теперь чувства, которые у него есть. Вот, пускай он ведет. Поэтому без проблем прощение происходит автоматически. Без проблем радость. Без проблем мир приходит. Без проблем любовь приходит. Потому что он во мне уже все. Позволяю ему. Бог во Христе. Действуя во Христе, примирил с собой мир. Евангелие от Иоанна, которое мы открыли уже, 14, 19, 20 стих. Еще немного, мир уже не увидит меня, а вы увидите меня. К сожалению, я скажу, что это самый большой дефицит, который есть теперь в нашем христианстве. Мы перестали видеть Бога. Мы только его доктрины проповедуем теперь. Боже мой, спаси нас от этого. Избавь нас от этого. Я не хочу читать Библию, если я не увижу Бога там. И когда я его увижу, слушайте, каждый стих и каждое слово, которое ты читаешь в Библии, задавай себе один вопрос. Где здесь Бог? А что Бог хочет мне показать о себе в этом тексте? Ага. Что Он нужно показать мне в его характере, в его отношении здесь? Ага, я вижу его теперь. Я вижу тебя, Господь. И тут же контрвопрос. А что Он хочет, чтобы я, в чем Он хочет, чтобы я подражал его? Если я не удалось увидеть его, значит, это очень просто, элементарно, что значит, Он хочет, чтобы и это чувство было у меня. Чтобы и я был таким. Чтобы и я его подражал в этом. Получается, не просто сухая теория. Получается, что каждый раз, когда я читаю Библию, я хожу с Богом по повествованию. Каждый раз, когда я читаю Библию, я говорю с Ним. Я общаюсь с Ним.
Я его познаю конкретно, братья. Вот как нужно читать Библию. Видеть, позволить Бога показать себя. Вот так нужно читать. Допустим, когда я читаю этот стих, 19-20 стих, он говорит, а вы увидите меня. Я говорю, а что Бог ты имеешь в виду в этом? Я останавливаю. Ага, видите меня. А, я понял. Ага. Я слышу твой голос. Я вижу тебя. Вот и такое. Ибо я живу, и вы будете жить. Тот день узнаете вы, что я в Отце моем, обратите внимание, я в Отце моем, Иисус. И вы во мне, и я в вас. Что значит, что я в вас, это понятно, а вы во мне, это значит, что я с вами, я кучу. То есть я в вас, и я с вами. Я внешне с вами, везде с вами. Я окружил вас, вы вас во мне. И я в вас, и внутри вас тоже. Потому что Дух Святой, который внутри меня, тоже со мной. Потому что он не ограничен, ты не можешь в том-то специфика отличие Духа от материи. Дух не имеет временное и ограничение и пространство. И в пространстве нет ограничения. Единственная разница между ангелов и людьми это в том, что мы в плоти, мы в материи, материальном мире. И мы ограничены двумя вещами. Мы ограничены пространством и мы ограничены временем. Поэтому, когда люди поднимаются в космос, вы знаете, что там их возраст остается тот же самый? Потому что там нет времени в космосе. Там нет пространства в космосе. Поэтому, когда люди там в космосе, они как будто летают так. Летят, как будто что-то в воздухе висят и двигаются так. Если гравитации нет, то есть нет пространства. То есть они могут пропасть так, они могут увести. Если их не держать и контролировать, это может просто их увести куда-то все. Они потеряны. Это отличие физический мир и духовный мир. Потому что человек и материя ограничена пространством, потому что я не могу пройти сквозь. Но дух, потому что это дух, он может запросто пройти. Поэтому Дух Святой, он не ограничен моей плотью вот так. Что он только во мне. Нет, он здесь, он весь. Поэтому он может быть в Америке и здесь одновременно. Это дух. И во времени, поэтому не стареет. У нас есть ограничения еще во времени. Мы говорим, что вот я старый, мне было 10 лет, мне теперь 20, мне теперь 30. А в духа нету вообще времени. Как есть, как был, так и есть. Вообще нету счет, не идет счета. Поэтому и говорится, что один день для Бога как 1000 лет, и 1000 лет как один день. Иначе говорят, это не обозначает, что 1000 лет для Бога это как один день. Нет. Написано 1000 лет как один день, и один день как 1000 лет. Иначе говорят, нам говорится, что нету времени, нету разница между 1000 лет и один день, и одного дня и 1000 лет. Это просто говорит нам о разнице между духовного и материального. Поэтому никто никогда не может понять Бога. Поэтому некоторые дураки, извините, дайте мне какой-то альтернатив. Некоторые неразумные говорят, что они ученые. И дошли до того, что они даже Бога хотят поставить в лаборатории. Ты мне покажи Бога, я тогда поверю, значит, вот я такой крутой, значит, умный, нашелся. Вот покажи мне Бога, тогда я, значит, поверю. Как будто саранчу какой-то поймали, давайте посмотрим его в лаборатории сначала, поверим, а то вот, тогда скажем тебе ответ, выводы. В том-то и дело, что он Бог, и он Дух. И в том, даже то, что он Дух, твоя голова просто сорвется, все. Никакой эксперимент не проведешь. Не хватит у тебя
вообще ничего, вообще измерения нет. Если написано, что он весь мир держит в своей руке, одной руке. Весь мир это же не планета Земля. Планета Земля в сравнении с миром, с Вселенной, это точечка, это всего лишь, это меньше, чем мяч, это теннисного мяча. Это маленькая точечка. Это вся наша планета Земля. В сравнении с Вселенной. А если взять одну галактику, а их вообще бесчисленно. Если взять одну галактику, вечность нам не хватит, чтобы изучать ее. А он все это держит в одну руку. А где ты будешь в этой картине тогда? Муравей то и лучше тебя. Так что, когда люди начинают мне пытаться, я люблю говорить с научными людьми. Они сразу каются. Сразу доходит до них быстро. Господи помилуй. Поэтому какая это великолепный шанс и возможность, который Бог дает нам, чтобы когда мир вообще пропадает в поисках, где Бог, мы видим Его. Потому что я с вами, и я в вас. Разве это не класс? Он во мне внутри и со мной. Я хожу, вот как моя тень, вот видите мою тень, ходит со мной, так и Дух Святой со мной. Бог со мной вот таким образом. Разве это не здорово? И это то, что Иисус говорит, я буду в вас, и вы во мне, и вы будете это знать. То есть это подтверждает то, что Он говорит. И зачем Он пришел во мне? Чтобы я был служителем. В чем? Потому что и нам дано служение примирения. Ибо Бог нас, как бы сам Бог, даже еще нравится, как бы сам Бог. Это не просто иллюзия, дорогой. Сам Бог через нас примиряется в мир с собой. Сам Бог. Братья и сестры, тогда какая... Ты говоришь, что я это знаю. В том-то и разница между тобой и Иисусом. Иисус не просто знал это. Он действовал соответственно. Он двигался в этом. Он поступал, как будто он знал, что это Бог сам поступает. Есть разные способы еще, пути, как нам усиливать эту реальность, чтобы чувствовать, что Бог во мне, и я в нем. Поэтому Иисус это тоже использовал. Он постился, чтобы реальность Духа поглощала физическую его реальность. Чтобы реальность присутствия Бога, который в нем была сильнее намного, чем голос плоти. Поэтому он уходил, молился. По ночам был с Иисусом, с Богом, чтобы его дух мог говорить яснее и громче, чем голос окружения. Чтобы его дух мог научиться работать и сочетываться с Духом Божьим, который в нем. То есть, поэтому и говорится в Римлянам, что не будете водимым плотью, но духом. Я буду много говорить об этих вещах. Вот, первый раз. Поэтому, когда я говорю, что я служитель Иисуса Христа, я пастор, что я имею в виду? Бог пасует через меня, пасет через меня. Он во мне. Он ведет меня, чтобы служить. Что значит пастор? Пастор, он во мне, чтобы внимание его Божье проявить к людям. Божья любовь, общение с людьми. Я евангелист, чтобы призывать голосом Божьим людьми. Я учитель, чтобы донести подробности о Боге, истину Божию до людей. Чтобы Бог через меня это делал. Чтобы Бог любил через меня. Чтобы Бог учил, разъяснял людям доходчиво через меня.
Я евангелист, щоб он во мне мог зевать. Пока я людей, душе людей. Бог, служитель, служение, Бог, действующий по плоти. Иисус, слово, которое стало плотью, это не было только один раз. Единственный случай. Оно становится плотью каждый раз, когда кто-то принимает Иисуса. Потому что Евангелие от Иоанна 3:6 говорит, рожденный от плоти есть плоть. Но еще есть рожденный от духа, который есть дух. То есть в нас слово стало плотью. А что значит слово стало плотью? Бог вошел в плоть жить. Бог живет в человеке. Бог живет во плоти. И мы должны донести себя, бомбить себя или добить себя, пока мы не поймем это в свое сознание. И пока мы не согласим свою волю на его волю. И пока мы не согласим свои чувства на его чувства. Его понимание, наше понимание подчиняется его пониманию. Видеть его, подражать его. Ходить с ним. Повествоваться с ним. И делать так, как он бы делал. Нашей плоти. Откройте, пожалуйста, еще одно место Писания. Ефесянам 2:22. Ефесянам 2:22. На котором и вы устрояетесь жилище Божьим Духом. На котором и вы, братья и сестры, устрояетесь. Мы устрояемся. Это мы, о нас речь идет. Устрояетесь в жилище Божье Духом. Дух Святой живет, Бог живет в нас. Каким образом? Духом Святым. Что значит я устрояюсь? Потому что когда я познаю Его, я привожу все подчинение Ему. Я становлюсь как Он. Я хожу как Он. Говорю как Он. Устрояюсь в Его жилище в полном мере. Бог дал нам служение примирения. Как бы сам Бог в нас, через нас, призывает примириться с Богом. Я думаю, если мы есть новозаветные служители, мы должны много думать об этом. То, что отличает новозаветное служение и христианство, потому что только в Новом Завете мы нашли христианство. Раньше был иудаизм. То, что отличает христианство от иудаизма, это то, что Бог, о котором они учили. Бог, закон, который они наизусть выучивались. Бог, о котором они слышали рассказ. Вау! Принял решение не просто приходить в храм Святой Святых. Принял решение жить в человеке. И все, что мы читали, что есть храм, есть святой, святое место и так далее, это прообраз того, что будет. И у нас уже есть. Он теперь не живет в ковчеге, или как это называется? Ковчеге, да? Ковчеге в святом. Нет. Он теперь живет вот в этом святом святых. В моем духе. А это то, что был образ, стало реальностью. Но сколько из нас мы это понимаем? Поэтому, когда я читал Ветхий Завет сейчас, и я вижу, что они носят ковчег туда-сюда, я и ты не должны думать о ковчеге, который они носят. Забудь об этом, думай о себе. Думай о Духе Божьем, который в твоем духе. Когда они, допустим, война, или это самое, они оставляют ковчег где-то, пропадают, и они потеряют поражение, это мне говорит о чем-то.
о том, что если я оставлю осознание Божьего присутствия, которое во мне, или отойду от него, я буду потерпеть поражение в жизненных сражениях. Так что это образ, который становится действием. Реальностью. Не просто историю, вот как они несли ковчег и так далее, и все мы проповедуем, повторяем это. Это имеет непосредственное отношение ко мне. Это обо мне речь идет. Это иносказание мне. Это подсказка мне. Как мне жить, как мне относиться к Богу, и как мне не следует относиться. Еще раз, это 2 Коринфянам, 5 глава, 18 стихи. Все же от Бога. И, братья, все наши служения, что мы имеем, мы должны все видеть как Божье служение, как все, которое от Бога. Он хочет это делать во мне. Он хочет это делать через мою церковь, которую он строит. Он здесь двигается. Он здесь. Я благодарю Бога. Поэтому, когда, допустим, разное бывает, ты приходишь в церковь, нет помазания или нет присутствия, я не верю в это. Я верю, есть так реальность, но я верю, что как только я поднимусь туда на сцену, все необходимое комплектации придет. Потому что это будет то же самое, что там Бог стоит. И как только что я произнесу одно слово, хватит, довольно говорить аминь или аллилуйя. Если я говорю по-своему, делаю объявление и так далее, это другое. Но как только что я соединюсь с Духом, говорю, даже если я скажу только аминь, необходимое помазание зайдет. Или просто аллилуйя, духовные, все бесы уйдут. Представляешь, что Бог скажет что-то, и из бесы какие-то еще будут стоять. Не имеет права. А он же во мне действует, делая это все. Все же от Бога. Иисусом Христом, примиривший нас с собой. Иисус Христос примирил нас. И Бог примирил нас с собой через Иисуса Христа. Хорошо, это то, что с нами случилось. Но теперь Бог все еще примиряет людей с собой. Но через кого? Через нас. Все же от Бога, Иисусом Христом примиривший нас с собой и давшего нам служение примирения. Нам Он дал. Нам Он дал. То, что Иисус начал, мы продолжаем. Он начал. Он заложил основание. Мы следуем за Ним. Он был служителем во плоти. Теперь мы есть служители во плоти. Он нас, чтобы помочь нам. Он нас, чтобы учить нас. Он нас, чтобы вести нас. Он нас, чтобы мы подражали Его. Это есть Бог, который в нас. Потому что Бог во Христе примирил с собой мир. Мир вообще. Это говорится о загадной вещи, об общем принципе. Вот как мир понимает. Иисус спас весь мир. Он уже спас весь мир. Но реально, то, что Он делал конкретно, вот и мы тоже делаем конкретно. Вот теперь мы уже отвоеваем. И берем. И совершаем. Конкретно теперь. Он уже все сделал в духовном мире. Он уже обеспечил. Но теперь в нас, во мне, Бог конкретно это осуществляет. И приводит это в реальность. Не вменяя людям преступления их и дал нам слово примирения. Братья и сестры, это наше служение. Вот что значит быть христианином.
Это не связать людей какими-то законами, бить людей по голове и служить. Он дал нам слово. Какое доверие Божьему? Слово примирения. Он действует во мне. Чтобы что выразить? Не мои чувства, мои мнения, а чтобы себя проявить миру. Тогда легко будет, чтобы люди увидели Бога, потому что они увидели Его во мне. Точно как они Его увидели во Христе. Это смиряет очень. Просто смиряет человека. Хочешь стать на колени и поклоняться Ему с утра до вечера за такие вещи. Итак, мы теперь, в настоящее время, Иисус сделал, теперь Он дал нам слово примирения. Итак, мы, в наше время, чтобы продолжать того, что Он дал нам, начал. Он примирил, мы примиряем. Бог через Иисуса, теперь мы послаем. Он сейчас через нас. Не просто через нас, вот как мы с вами, абстрактно так значит, через меня, это не я, это Бог. Не просто вот эти шаблоны, Мы говорим о реальности, Вид Его, ходи с Ним, суть христианства. Разговаривай с Ним. Выражай Его чувства, выпускай Его чувства через себя. Позволь Ему высвободить Его помазание через тебя, Его любовь, Его мир, Его радость, Его терпение, Его долготерпение. Он весь в тебе. Итак, мы посланники от имени Христова. И как бы сам Бог. Так действовал Иисус. Как бы сам Бог в Иисусе действовал. Иисус это понимал, Он так и действовал. Везде Он говорил, не я, кто вам не знаешь. Как бы сам Бог увещевает через нас. И мы говорим, от имени Христова просим, примиритесь с Богом. Просто через нас. А это Бог делает через нас. Ефесянам, 3 глава, 16-20 стихи. Павел молится, чтобы Бог дал нам понять это. От которого, он 13 стиха, для этого преклоняю колено мои перед Отцом Господа нашего Иисуса Христа, от которого именуется всякое Отечество на небесах и на земле, да даст вам по богатству славы Своей крепко утвердиться Духом Его во внутреннем человеке. Вы поняли что-нибудь? Крепко утвердиться Духом Его в вашем внутреннем человеке. Когда Его Дух, об этом Он молится, это значит Его реальность. Вот Его Дух утвердился так сильно в Иисусе, что нельзя было отличить Иисуса от Бога. Вот об этом Павел молится. Дай Бог, чтобы это случилось. Чтобы Его чувства, Его поступки выражались в вашем, но были так впечатлены, были так утверждены в вашем внутреннем человеке, что мы не сможем уже различать со временем. Где Бог, где Сандей. Мы были так схожи. И мы могли иметь... В внутреннем человеке, что мы не сможем уже различать со временем. Где Бог, где Сандей. Мы были так схожи. И мы могли иметь такие синхронные действия с Ним.
pastup kisnim. Vot abet omon limone sa. Veroju selica Cristu ser salvaje. Veroju selica Cristu ser salvaje. Onu jetam, nós somos praia visa. Somos asociados visa. Somos greagleziro vasa. Sobive o korenione e o tvejdione vluvi. Потому я Бог есть любви. Укорененный в нем. Как это в нем? Он его вне. Мой дух с ним, чтобы я мог быть одним с ним. Могли постигнуть со всеми святыми, что широта, и долгота, и глубина, и высота, и уразуметь превосходящую разумение любовь Христову, дабы вам исполниться всею полнотою Божией. Вся полнота Божья в нас, мы должны позволить, чтобы это исполнила вся. Вся полнота Божья. Вот как вся полнота Божья была во Христе и выражалась во Христе, Бог в нас. И мы должны это позволить. И это будет. Вот что значит служитель. И быть служителем в Новом Завете. Я проявляю Бога. Иисус проявил Бога во плоти. Теперь его нету здесь во плоти. Но он во мне. Моей плоти. И Бог хочет проявить, продолжать проявить себя, но через мою плоть. Вот это вся суть христианства и Нового Завета. Это единственная религия, где сам их Бог ходит в их поклонниках и становится одно. Наоборот, во всех религиях все люди стараются достигать к их Богу. Они умирают, они убивают себя ради этого. Они делают медитации, и всякие, они уходят из тела, и уходят куда-то, чтобы стараться достигать Бога. О, Боже мой! Но не в христианстве. Бог наш пришел нас, чтобы мы жили вместе. И чтобы выражаться в нас полностью, каждому из нас. Я думаю, это здорово. Я думаю, это потрясающе. Евангелие от Иоанна, последнее место. Евангелие от Иоанна, 1 глава, 18 стих. Наставление поднимитесь, пожалуйста. Евангелие от Иоанна, 1:18. Бога не видел никто никогда. Алло, вы здесь? Никто не видел его никогда. Так? Это в начале Евангелия. Это до Иисуса говорится. Кроме единородного Сына, сущего в недре от Отчим, Он явил его. То есть, это не так говорит, это я своими словами. Бога никто не видел никогда. Единородный Сын, сущий в недре Отчим, Он явил. Что Он пришел делать? Что пришел делать Иисус? Элементарно. Кто мне скажет? Явить, открыть Бога во всей Его красоте и прелести. Он явил. Никто его не видел, никто его не понимает. Ни Моисей, ни Авраам, никто. Они его частинка Бога явили. Частинка Бога где-то явили. Но Иисус, Он видел Бога. Он был Богом. Бог в его плоти вошел. И Он пришел в одной месте явить Бога во плоти. И с этого явления Иисуса меняется история человечества. Вот поэтому мы считаем Библию так, что, 1900, это самое, потому что это от рождения Иисуса. Действительно, поколение меняется. С того времени Бог стал плотью. И принял решение не только открыть себя через одного Иисуса, но с того времени Он начинает себя открыть через плоть. Вот отличие Нового Завета и Ветхий Завет. Теперь Бог являет себя людям нас, через нас. Он дал нам служение примирения.
Onda nam служение примирения. Onda nam служение примирения. Что это обозначает? Как бы сам Бог через нас примиряет мир с собой. Сам Бог меня. Сам Бог во мне. Вы еще не видели, мир не увидит меня, но вы увидите меня. В тот день узнаете, что я в Отце, Отец во мне, и я в вас, и вы во мне. В тот день. Сам Бог действует во мне, чтобы примирить мир с собой. Служение, понимание, новозаветное понимание служения и служителя.